Мы продолжаем переделку в гостиной. На очереди камин. При выборе этого предмета интерьера необходима консультация специалиста. И мы отправляемся в магазин «Камины и печи». Наша компания является официальным дилером ведущих зарубежных и отечественных производителей каминного и печного оборудования. Мы предлагаем только проверенные, качественные и разнообразные камины, а также каминные топки, облицовки, печи, уличные барбекю и электрокамины. За годы работы мы завоевали репутацию надежных партнеров, о чем свидетельствует широкая клиентская база. Качественное исполнение работ, высокий профессионализм сотрудников и доступные цены – вот что отличает компанию «Камины и печи». Тем временем специалисты команды Переделкина приступили к установке камина. Вначале производится монтаж подкаминной топки. Затем начинается собираться нижняя часть облицовки и установка мраморных элементов. Вместе с каминной топкой устанавливаются дымоходные трубы. На очереди установка боковых и верхних элементов облицовки. Камин практически готов. Осталось смонтировать каркас и установить на него короб из КВЛ. В данном камине используется французская каминная топка из высококачественного чугуна. Эта топка оборудована системой «Чистое стекло», что гораздо удобнее в эксплуатации. На таком стекле оседает меньше сажи, что не требует его частых чисток. Также в топке установлена заводская шиберная заслонка, которая позволяет регулировать теплообмен и контролировать циркуляцию дыма. И, наконец, финальный штрих – декоративная отделка короба и установка специальных каминных решеток. Наш камин готов к эксплуатации. Смотрите в следующей программе. Декоративная краска «Арагон». Искусство в каждой детали. Наш камин готов. Посмотрите, как гармонично он вписывается в общее пространство комнаты и явно приковывает внимание. Согласитесь, такой элемент интерьера по праву можно назвать душой гостиной или домашним очагом. Кстати, как вы видите, мы испытали камин в действии. От него действительно очень тепло и уютно. Будет где проводить время романтическими зимними вечерами. Ну что ж, а теперь приступаем к покраске стен в нашей гостиной.